Ганс Кристиан Андерсен. Ель. В лесу стояла чудесная елочка. Место у нее было хорошее, воздуха и света вдоволь. Кругом росли подруги постарше, и ели, и сосны. Елочке ужасно хотелось поскорее вырасти. Она не думала ни о теплом солнышке, ни о свежем воздухе. Не было ей дела и до болтливых крестьянских ребятишек, что собирали в лесу малину и землянику, набрав полные кружки и нанизав ягоды, словно бусы, на тонкие прутики. Они присаживались под елочку отдохнуть и всегда говорили: «Вот славная елочка, хорошенькая, маленькая». Таких речей деревце и слушать не хотело. Прошел год, и у елочки прибавилось одно коленце. Прошел еще год, прибавилось еще одно. Так по числу коленцев и можно узнать, сколько лет ели. «Ах, если бы я была такой же большой, как другие деревья!» — вздыхала елочка. «Тогда бы я широко раскинула свои ветви, высоко подняла голову, и мне бы видно было далеко-далеко вокруг. Птицы свили бы в моих ветвях гнезда, и я при ветре так же важно кивала бы головой, как другие. И ни солнышко, ни пение птичек, ни розовые утренние и вечерние облака не доставляли ей ни малейшего удовольствия. Стояла зима. Зима была устлана сверкающим снежным покровом. По снегу нет-нет, да и пробегал заяц, и иногда даже перепрыгивал через елочку. Вот обида. Но прошло еще 2 зимы, и к 3-й деревце подросло уже настолько, что зайцу приходилось обходить его. Да, расти, расти и поскорее сделаться большим старым деревом. Что может быть лучше этого? Думалось елочке. Каждую осень в лесу появлялись дровосеки и рубили самые большие деревья. Елочка каждый раз дрожала от страха при виде падавших на землю с шумом и треском огромных деревьев. Их очищали от ветвей, и они валялись на земле тонкими, голыми, длинными. Едва можно было узнать их. Потом их укладывали на дровни и увозили из леса. Куда? Зачем? Весною, когда прилетели ласточки и аисты, деревце спросило у них: «Не знаете ли, куда повезли те деревья? Не встречали ли вы их?» Ласточки ничего не знали, но один из аистов подумал, кивнул головой и сказал: «Да, пожалуй. Я встречал на море по пути из Египта много новых кораблей с великолепными высокими мачтами. От них пахло елью и сосной. Вот где они. Ах, поскорей бы мне вырасти, допуститься в море. А каково это море? На что оно похоже?» «Ну, это долго рассказывать», — отвечал аист и улетел. «Радуйся своей юности», — говорили елочки солнечные лучи. «Радуйся своему здоровому росту, своей молодости и жизненным силам». И ветер целовал дерево, роса проливала над ним слезы, но ель ничего этого не ценила. Около Рождества срубили несколько совсем молоденьких елок. Некоторые из них были даже меньше нашей елочки, которой так хотелось скорее вырасти. Все срубленные деревца были прехорошенькие, их не очищали от ветвей, а прямо уложили на дровни и увезли из леса. «Куда?» — спросила ель. «Они не больше меня, одна даже меньше. И почему на них оставили все ветви? Куда их повезли?» мы знаем!» — прокричали воробьи. «Мы были в городе
и заглядывали в окна. Мы знаем, куда их повезли. Они попадут в такую честь, что и сказать нельзя. Мы заглядывали в окна и видели. Их ставят посреди теплой комнаты и украшают чудеснейшими вещами, золочеными яблоками, медовыми пряниками и множеством свечей. «А потом?» — спросила ель, дрожа всеми ветвями. «А потом? Что было с ними потом?» А больше мы ничего не видели, но это было бесподобно. «Может быть, и я пойду такой же блестящей дорогой?» — радовалась ель. «Это получше, чем плавать по морю. Ах, я просто изнываю от тоски и нетерпения. Хоть бы поскорее пришло Рождество. Теперь и я стала такой же высокой и раскидистой, как те, что были срублены прошлый год. Ах, если б я уже лежала на дровнях! Ах, если б я уже стояла, разобранную всеми этими прелестями, в теплой комнате! А потом что? Потом, верно, будет еще лучше, иначе зачем бы им наряжать меня? Только что именно будет? Ах, как я тоскую и рвусь отсюда! Просто и сама не знаю, что со мной». «Радуйся нам», — сказали ей воздух и солнечный свет. «Радуйся своей юности и лесному приволью». Но она и не думала радоваться, а все росла да росла. И зиму, и лето стояла она в своем зеленом уборе, а все, кто видел ее, говорили: «Вот чудесные деревца». Подошло, наконец, и Рождество, и елочку срубили первую. Жгучая боль и тоска не дали ей даже подумать о будущем счастье. Грустно было расставаться с родным лесом, с тем уголком, где она выросла. Она ведь знала, что никогда больше не увидит своих милых подруг, елей и сосен, кустов, цветов, а может быть даже и птичек. Как тяжело, как грустно. Деревце пришло в себя только тогда, когда очутилось вместе с другими деревьями на дворе и услышала возле себя чей-то голос. «Чудесная елка, такую-то нам и нужно». Явились двое разодетых слуг, взяли елку и внесли ее в огромную великолепную залу. По стенам висели портреты, а на большой кафельной печке стояли китайские вазы со львами на крышках. Повсюду были расставлены кресла-качалки, обитые шелком диваны и большие столы, заваленные альбомами, книжками и игрушками на несколько сот талеров. Так, по крайней мере, говорили дети. Елку посадили в большую катку с песком, обернули катку зеленой материей и поставили на пестрый ковер. Как трепетала елочка! Что-то теперь будет? Явились слуги и молодые девушки и стали наряжать ее. Вот на ветвях повисли набитые сластями маленькие сетки, вырезанные из цветной бумаги. Выросли золоченые яблоки и орехи, и закачались куклы. Не дать не взять живые человечки. Таких елка еще не видывала. Наконец к ветвям прикрепили сотни разноцветных маленьких свечек, красных, голубых, белых, а к самой верхушке ели большую звезду из сусального золота. Ну просто глаза разбегались, глядя на все это великолепие. Как заблестит, засияет елка вечером, когда зажгутся свечки, сказали все. Ах, подумала елка, хоть бы поскорее настал вечер и зажгли свечки. А что же будет потом? Не явятся ли сюда из лесу, чтобы полюбоваться на меня другие деревья? Не прилетят ли к окошкам воробьи? Или, может быть, я врасту в эту катку и буду стоять тут такой нарядной
и зиму, и лето. Да, много она знала. От напряженного ожидания у нее даже заболела кора. А это для дерева так же неприятно, как для нас головная боль. Но вот зажглись свечи. Что за блеск, что за роскошь! Елка задрожала всеми ветвями. Одна из свечек подпалила зеленые иглы, и елочка прибольно обожглась. «Ай-яй!» — закричали барышни и поспешно затушили огонь. Больше елка дрожать не смела. И напугалась же она, особенно потому, что боялась лишиться хоть малейшего из своих украшений. Но весь этот блеск просто ошеломлял ее. Вдруг обе половинки дверей распахнулись, и ворвалась целая толпа детей. Можно было подумать, что они намеревались свалить дерево. За ним степенно вошли старшие. Малыши остановились как вкопанные, но лишь на минуту, а потом поднялся такой шум и гам, что просто в ушах звенело. Дети плясали вокруг елки, и мало-помалу все подарки с нее были сорваны. «Что же это они делают?» — думала елка. «Что это значит?» Свечки догорели, их потушили, а детям позволили обобрать дерево. Как они набросились на него, только ветви затрещали. Не будь верхушка с золотой звездой крепко привязана к потолку, они бы повалили елку. Потом дети опять принялись плясать, не выпуская из рук своих чудесных игрушек. Никто больше не глядел на елку, кроме старой няни. Да и та высматривала только, не осталось ли где в ветвях яблочка или финика. «Сказку, сказку!» — закричали дети и подтащили к елке маленького толстенького человека. Он уселся под деревом и сказал: «Вот мы и в лесу. Да и елка, кстати, послушает. Но я расскажу только одну сказку. Какую хотите? Про Ивиди-Авиди или по Клумпы-Думпы, который хоть и свалился с лестницы, все-таки прославился и добыл себе принцессу?» «Про Ивиди-Авиди!» — закричали одни. «Про Клумпи-Думпи!» — кричали другие. Поднялся крик и шум. Одна елка стояла смирно и думала: «А мне разве больше нечего делать?» Она уж сделала свое дело. И толстенький человек рассказал про Клумпи-Думпи, который хоть и свалился с лестницы, все-таки прославился и добыл себе принцессу. Дети захлопали в ладоши и закричали: «Еще, еще!» Они хотели послушать и про Ивиди-Авиди, но остались при одном Клумпи-Думпи. Тихо, задумчиво стояла елка. Лесные птицы никогда не рассказывали ничего подобного. Клумпи-Думпи свалился с лестницы, и все же ему досталась принцесса. «Да вот что бывает на белом свете», — думала елка. Она вполне верила всему, что сейчас слышала. Рассказывал ведь такой почтенный человек. Да-да, кто знает, может быть, и мне придется свалиться с лестницы, а потом и я стану принцессой. И она с радостью думала о завтрашнем дне. Ее опять украсят свечками и игрушками, золотом и фруктами. «Завтра я уж не задрожу», — думала она. «Я хочу как следует насладиться своим великолепием. И завтра я опять услышу сказку про Клумпи-Думпи, а может статься и про Ивиди-Авиди». И деревце смирно простояло всю ночь, мечтая о завтрашнем дне. Поутру явились слуги и горничная. «Сейчас опять начнут украшать меня», — подумала елка. Но они вытащили ее из комнаты, поволокли по лестнице и сунули в самый темный угол чердака, куда даже не проникал дневной свет. «Что же это значит?» — думала елка. «Что мне здесь делать? Что я тут увижу и услышу?»
И она прислонилась к стене и все думала, думала. Времени на это было довольно. Проходили дни и ночи, никто не заглядывал к ней. А раз только пришли люди поставить на чердак какие-то ящики, дерево стояло совсем в стороне, и о нем, казалось, забыли. На дворе зима, думала елка. Земля затвердела и покрылась снегом. Нельзя, значит, снова посадить меня в землю. Вот и приходится постоять под крышей до весны. Как это умно придумано. Какие люди добрые. Не будь только здесь так темно и так ужасно пусто. Нет даже ни единого зайчика. А в лесу-то как было весело. Кругом снег, а по снегу зайчики скачут. Хорошо было. Даже когда они прыгали через меня, хоть меня это и сердило. А тут как пусто. «Пи-пи!» — пискнул вдруг мышонок и выскочил из норки. За ним еще один, маленький. Они принялись обнюхивать дерево и шмыгать меж его ветвями. «Ужасно холодно здесь», — сказали мышата. «А то совсем бы хорошо было. Правда, старая елка?» «Я вовсе не старая», — отвечала ель. «Есть много деревьев постарше меня». «Откуда ты и что ты знаешь?» — спросили мышата. Они были ужасно любопытны. «Расскажи нам, где самое лучшее место на земле? Ты была там? Была ты когда-нибудь в кладовой, где на полках лежат сыры, а под потолком висят окорока и где можно плясать на сальных свечках? Туда войдешь тощим, а выйдешь оттуда толстым». «Нет, такого места я не знаю», — сказала дерево. «Но я знаю лес, где светит солнышко и поют птички». И она рассказала им о своей юности. Мышата никогда не слыхали ничего подобного. Выслушали рассказ елки и потом сказали: «Как же ты много видела! Как ты была счастлива!» «Счастлива?» — сказала ель и задумалась о том времени, о котором только что рассказывала. «Да, пожалуй, тогда мне жилось недурно». Затем она рассказала им про тот вечер, когда была разубрана пряниками и свечами. «О, — сказали мышата, — как же ты была счастлива, старая елка!» «Я совсем еще не стара, — возразила елка. Я взята из лесу только нынешней зимой. Я в самой поре, только что вошла в рост». «Как ты чудесно рассказываешь, — сказали мышата, и на следующую ночь привели с собой еще 4, которым надо было послушать рассказы елки. А сама ель, чем больше рассказывала, тем яснее припоминала свое прошлое, и ей казалось, что она пережила много хороших дней. «Но они же вернутся, вернутся!» И Клумпи-Думпи упал с лестницы, а все-таки ему досталась принцесса. Может быть, и я сделаюсь принцессой? Тут дерево вспомнило хорошенькую березку, что росла в лесной чаще неподалеку от него. Она казалась ему настоящей принцессой. «Это кто, Клумпи-Думпи?» — спросили мышата. И ель рассказала им всю сказку. Она запомнила ее слово в слово. Мышата от удовольствия прыгали чуть не до самой верхушки дерева. На следующую ночь явилось еще несколько мышей, а в воскресенье пришли даже 2 крысы. Этим сказка вовсе не понравилась, что очень огорчило мышат. Но теперь и они перестали уж так восхищаться сказкой, как прежде. «Вы только одну эту историю знаете?» — спросили крысы. «Только», — отвечала ель. «Я слышала ее в счастливейший вечер моей жизни. Тогда-то я, впрочем, еще не осознавала этого». В высшей степени жалкая история. Не знаете ли вы чего-нибудь про жир и сальные свечки?
Про кладовую. Нет, ответило дерево. Так счастливо оставаться, сказали крысы и ушли. Мышата тоже разбежались, и ель вздохнула. Ах, ведь славно было, когда эти резвые мышата сидели вокруг меня и слушали мои рассказы. Теперь и этому конец. Ну уж теперь я не упущу своего. Порадуюсь хорошенько, когда наконец снова выйду на белый свет. Не так-то скоро это случилось. Однажды утром явились люди прибрать чердак. Ящики были вытащены, а за ними и ель. Сначала ее довольно грубо бросили на пол, потом слуга поволок ее по лестнице вниз. «Ну, теперь для меня начнется новая жизнь», — подумала елка. Вот на нее повеяло свежим воздухом, блеснул луч солнца, ель очутилась на дворе. Все это произошло так быстро, вокруг было столько нового и интересного для нее, что она не успела и поглядеть на самого себя. Двор примыкал к саду, в саду все зеленело и цвело. Через изгородь перевешивались свежие благоухающие розы, липы были покрыты цветом, ласточки летали взад и вперед и щебетали. Квир-вир-вит, мой муж вернулся. Но это не относилось к еле. Теперь я заживу, радовалась она и расправляла свои ветви. Ах, как они поблекли и пожелтели! Дерево лежало в углу двора, в крапиве и сорной траве. На верхушке его все еще сияла золотая звезда. Во дворе весело играли те самые ребятишки, что прыгали и плясали вокруг елки в сочельник. Самый младший увидел звезду и сорвал ее. «Поглядите-ка, что осталось на этой гадкой старой елке!» — крикнул он и наступил на ее ветви. Ветви захрустели. Ель посмотрела на молодую цветущую жизнь вокруг, потом поглядела на самую себя и пожелала вернуться в свой темный угол на чердак. Вспомнились ей и молодость, и лес, и веселый сочельник, и мышата, радостно слушавшие сказку про Клумпи-Думпи. Все прошло, сказала бедная елка. И хоть бы я радовалась, пока было время, а теперь все прошло. Пришел слуга и изрубил елку в куски. Вышла целая связка растопок. Как жарко запылали они под большим котлом. Дерево глубоко-глубоко вздыхало, и эти вздохи были похожи на слабые выстрелы. Прибежали дети, уселись перед огнем и встречали каждый выстрел веселым пиф-паф. А ель, испуская тяжелые вздохи, вспоминала ясные летние дни и звездные зимние ночи в лесу, веселый сочельник и сказку про Клумпи-Думпи, единственную слышанную ею сказку. Так она вся и сгорела. Мальчики опять играли во дворе. У младшего на груди сияла та самая золотая звезда, которая украшала елку в счастливейший вечер ее жизни. Теперь он прошел, канул в вечность. Елке тоже пришел конец, а с нею и нашей истории. Конец. Все на свете имеет свой конец.